синий, общая сила и мощность, сиреневая и круговая тренировка, опять же такой вот, голубой или бледно-синий беговая работа. На этой же презентации дальше идет второй блок атлетической подготовки. Тут можно наблюдать, что тоже меняются объемы и направления работы. Этап состоит из четырех недель. Дальше фаза набора максимальной силы, как ее называют метатели, но для прыгунов в длину, она, прыгунов шестого или других представителей других видов, она может называться как угодно. Суть в том, что работа вида изменяется с наступлением нового этапа. Мы видим, что включаются технические тренировки, прыжковые работы. При этом сохраняются предыдущие направления, но уже применяются другие средства и в других объемах. Такой же э, пример построения микроциклов есть и для следующего этапа. Это э, этап специальной подготовки или э, прыжковой подготовки, работы над техникой. Э, для метателей это фаза набора специальной силы. Это уже разные соотношения, разные направления, но э, схема соблюдается та же самая. И последнее ⁇ это соревновательный этап где мы видим, что объемы вообще, в принципе, снижаются, добавляются даже периоды отдыха. Проанализировать это все не составит труда, любой Google переводчик вам выдаст информацию, что подразумевается под тем или иным упражнением или работой определенной направленности. Это для наглядности, что все в конечном итоге сводится у нас к построению микроцикла, который является самым базовым и самым важным элементом и их варьирования и с учетом последующих и предыдущих этапов и является главной целью для выполнения эффективного тренировочного занятия в конкретный день, в конкретном месте для конкретного спортсмена. Ну и э, уже в заключении э, такая тоже интересная модель была представлена э, Вольганом Киллингом, э, где он э, предлагает построение э, такой э, сетевой э, диаграммы, которая э, включает э, э, разные э, контрольные показатели э, и смещение в... При условии смещения в пользу одного из которых может смещаться результат в основном соревновательном упражнении. То есть, например, было целью оттолкнуть ядро на 20 метров 20 сантиметров. Для этого по контрольным показателям нужно выполнить рывок на 124 2 килограмма, сделать Тренаж кружок с места 10 метров 10 сантиметров. 30 метров сходу 310. Приседания 196. И... Нет, бенчпресс... Толчок 196. И присед 204. Ну, проведя определенную подготовку и выйдя на уровень других реальных результатов уже которые были реально достигнуты используя процентное соотношение от максимума который мы принимаем за сто процентов плановые наши показатели мы приходим к процентному показателю реального результата по отношению к планированному что в конечном итоге в соотношении всех этих пяти контрольных упражнений дает прогресс, прирост в 10,3% по отношению к 100%, которыми у нас был запланируемый результат. Это тоже так чисто поверхностно для э, э, пищи для размышлений, которую можно вникнуть и попытаться использовать в дальнейшей своей работе. Ну и э, самое последнее, что тоже вызвало живое общение и живой интерес э, присутствующих на семинаре э, в Корее, э, был э, такой интересный метод, э, блочная модель по Иссурину, которую представил Вольфган Керинг. Э, модель, э, э, я расскажу общий э, ее смысл и потом остановимся на том, где ее можно применить. Или давайте наоборот. Начнем с того, что, где ее можно применить, а потом уже скажем смысл. Например, в течение года может возникнуть ситуация, когда спортсмен не может выполнять из-за здоровья, из-за причин здоровья основную работу, которая была запланирована. Но в то же время может выполнять какие-то другие контрольные упражнения, которые ну, скажем, в некоторой степени коррелирует э, с его основным э, с его результатом в основном виде, то есть тестовое какое-то упражнение. Э, ну, э, например, для э, силовых видов легкой атлетики это могут быть э, жим лежа, присед, рывок, толчок. Э, для прыгнов э, многоскок, скачок, но в облегченных условиях по песку, по траве э, и так далее. Можно подобрать другие упражнения. Э, ну, и э, проведя Четыре единицы основной работы это могут быть то есть 4 микроцикла основной работы которые могут быть разного разной продолжительности потом проведя три микроцикла переноса и адаптации мы выйдем на реализацию в, через раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь недель, которая позволит нам показать, ну, во-первых, остановиться за этот период времени, а во-вторых, набрать необходимую форму для достижения высокого результата в нашем основном виде. Ну, тут в контексте недель представлена на схеме, то есть 3-5 недель у нас идет общая работа, потом 3 недели перенос как-то на, на основное или приближенное упражнение, потом уже участие в соревновании. Ну, скажем, как пример, э -э, доктор Кивин приводил э -э, монотонное, многократное повторение десятерного э -э, скачка по песку, э -э, который исполнял его подопечный Мартин Бус в высоту перед чемпионатом мира в, -э, в начале 2000-х годов. И в конечном итоге успешно выступил, несмотря на то, что вплоть до самих соревнований не проводил э -э, прыжковой специальной прыжковой работы именно на секторе. Но эта модель работает только для спортсменов, опытных, которые уже имеют историю технической подготовки. Работает при условии концентрации на развитии одного единственного фактора, например, сила. И блок полный состоит из трех типов мезоциклов, как я уже сказал, которые мы вот только что проговорили. Тоже литература есть, можно ее изучить подробнее, но вот такой факт, который мне, по крайней мере, был ранее неизвестен и который вызвал большой интерес. Но пока к детальному лечению он, к сожалению, не добрался. Ну, на этом, пожалуй, будем заканчивать. Спасибо всем, кто участвовал сегодня с нами вживую в этом вебинаре. Спасибо всем тем, кто в дальнейшем будет просматривать это на канале Флау. Были у нас технические трудности. Первый раз тяжело предусмотреть все, с чем придется столкнуться. Но тем не менее, так или иначе, первый опыт состоялся. Надеемся, что в какой-то степени это будет полезно нашим а тренером в большей степени начинающим тренером тренером который работает с молодыми спортсменами если есть вопросы уже в режиме онлайн я готов на них ответить а если нет то можете писать в комментариях то ли на странице вукилев то ли под, в личный профиль фейсбука будем общаться обсуждать если это будет необходимо спасибо всего доброго и спасибо департаменту развития флау за новый этап в становление локализации в Украине. Думаю, как конференция у нас в январе проходит. Где? Пусть выключит доску карт. Ну а. Два с половиной часа. Ну, минут 30 нас ушло насыпалось, да? Потом Где-то два часа. Бедненький мой телефончик выдержал. Почти. Ребята, я буду делать, потому что у меня ждут дети. Дети цветы жизни. Ольша, ко мне кто-то денежку за проезд даст? а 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 не не бывает, не бывает. Ну, ну, значит, прошу, Сань, я презентацию от удаляю, а тебе сделаю распечаточку в pdf не, ну, в смысле, не распечаточку, а, а на электронке. На электронке, Да, на это виде, в Хорошо, и все, все равно пересылай, но можешь переслать уже издану, потому что нет. я вот сейчас пробовал залить я первую. Я первый... хорошо? Хорошо? хорошо, потому хорошо? что я его, ну, к сожалению, у тебя сейчас не выпущу. Сори, ну погласим. Антон, оставь -то хорошо, пожалуйста, Хорошо, Попаду, я погнала. Спасибо большое. В принципе, если от, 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 это, отточить технические эти самые, то это вариант. Мы посмотрим, сколько будет... Сейчас, мы, конечно, они, будут, сейчас они посмотрят, сейчас они еще все досмотрят. Но я потушил. Я еще пишу. Ю. Антон, выключи, пожалуйста, он все писал. Красная кнопочка раз. Я не знаю, я попросил Добрый выключить.